Господа, господа, прошу тишины. Ты, дворф, отдай хоббиту пиво. А ты, рейнджер, мог бы и почистить сапоги от грязи, прежде чем на стол их закидывать. Отвратительно. Какая бестактность. Да еще и тема сегодняшнего занятия в школе фэнтези для чайников крайне ненавистна для меня. Потому прошу меня простить за вот такую раздражительность. В общем, да, сегодня урок наш будет посвящен грёбаной магии, будь она неладна. Достаем свитки, не магические, а простые, на которых пометим полезную информацию, а также перья и чернила. Приступаем к занятию, господа. Итак, каждый фэнтезёвый мир, как правило, наполнен магией. Это и магические твари, и магические предметы, и магические места, и магические способности, коими и обладают персонажи того самого мира. Будь они хорошие ребятки или рогатые засранцы, не суть важно. В фэнтези обладать магией может в принципе кто угодно. Но что ж оно такое-то, собственно, вообще? Магия — это ваша. Лично я в это понятие вкладываю смысл того, что магия — это штукенция, которая хитрым боком-прискоком нарушает законы физики, химии, математики, биологии и прочих наук. Такое понимание очень облегчает ситуацию на тот случай, если тебе будет необходимо разобраться, например, в вопросе в таком духе: колдун ли перед тобой, и его надобно предать огню во славу Инквизиции, или же перед тобой простой сельский дурачок, который с козами разговаривает. То есть, смотри, коза летает, говорит человеческим голосом. Тут вот прям сразу все понятно. Где-то рядом колдун, и пора разжигать костер. Коза жует траву и пытается понять, чего ты на нее пялишься уже 5 минут. Это может значить лишь, что она просто коза. А ты подозрительный тип, который уже 5 минут на ее пялится. Беги, просто беги. За такие дела уже где-то для тебя могут готовить костер. В общем, что такое магия, я думаю, мы разобрались. И потому можем забираться в это болото поглубже. Короче говоря, магия имеет так называемое деление на своего рода сферы влияния. Сейчас быстренько по ним пробежимся, только смотрите аккуратнее, не споткнитесь. Так, во-первых, это магия, воздействующая на окружающий нас мир. Штука не элегантная, но в то же время полезная зачастую. При помощи такого типа магии ты сможешь перемещать взглядом тарелку по столу, опускать силой мысли стульчак в туалете, вытаскивать из-под дракона яйца. Но это, разумеется, на начальном уровне. Как только ты в этом деле прокачаешься, то есть повысишь свою магическую силу, то тут тебе откроются великие свершения, вплоть до поднятия из моря кораблей и прочие крупные делишки. В принципе, если уж откровенно между нами, сможешь делать все то, что могут сделать твои рабы. Ну, если, разумеется, они будут у тебя. Перейдем к следующему показателю. Как магия по воздействию на разум. Эта штучка уж куда более аристократична, элегантна и высокомерна. И вроде как с ней все просто и понятно, ведь это магия, позволяющая тебе воздействовать на мысли живых существ. Очень, между прочим, удобненько. А ты сам подумай. Во-первых, пускай враги твои друг друга сами режут под твоим неустанным магическим контролем. Или же, да, этот вид магии может лишить тебя той самой проблемы с отсутствием рабов. А вот тут у нас пространственная и временная магия. Штука роскошная. Особенно на тот случай, если ты всегда хочешь быть первым, кто бросил монету с пальцем вверх под мою историю. Ага, как я круто все вывернул. Вот это я гений, конечно, вот это волшебство. Но на самом деле с этой магией все просто. Во-первых, всеми нами любимая телепортация. А во-вторых, путешествие во времени, я должен был бы сказать, но штука, как правило, для очень высокоуровневых это ребят. Даже я скорее обделаюсь, чем это проверну. Не, если уж говорить про временную магию, то сюда мы можем хоть и силой, и трудом, но все же впихнуть такие дела, как предсказания и пророчество. А сейчас мгновение, когда я обязан поумничать. В общем, дело такое. Ничто в мире, каким бы фантастическим он ни был, не может взяться из пустоты. Умничать закончил. Теперь по делу. В общем, да, хочешь колдунствовать, люби за магию платить.
Проще говоря, где-то нужно твои магические батарейки заряжать. Ведь так? Мы привыкли эти батарейки маной называть. Так вот, существует несколько типов того, где тебе эту магическую энергию, собственно, доставать-то. Итак, наиболее распространенная и глобальная штука — это общее магическое поле. Или магическая энергия, или еще какая хрень, которую автор не больно-таки удосужился подробно разжевать. Эта энергия, так сказать, витает в воздухе, собственно, вообще везде. Так называемая беспроводная зарядка для твоей магической крутости. Немного посложнее штука вторая. Это магическая сила внутри тебя. Проще говоря, внутри у тебя словно бы бахнул маленький реактор, и он такой бац, и дал тебе магическую могучку. И ты такой бабах, и давай свои фаерболы кастовать, нежить подымать, коз заставлять разговаривать. Иметь внутреннюю магическую энергию – дело удобное. Ни тебе заправочных станций, ни кучи проводов, что вечно путаются. В общем, вариант идеальный для мага или колдуна, практикующего путешествия, странствия, паломничества, загулы. Далее у нас еще более сложная штука. Это заемная магическая сила. Свойственная она зачастую всяким засранцам. Ага. И, собственно, те самые засранцы черпают энергию из других существ. Как с их согласия, так и без его. Чтобы было понятнее, сейчас скажу одно слово, и ты все поймешь. Итак, ты готов? Вот. Слушай. Вампиры. Ага. Вот так-то стало понятнее, согласись? Как видишь, тут все просто. Кровушки хлебнул, могучку магическую прокачал и пошел опять свои фаерболы, нежить и прочие дела творить. Следующая же штука у нас еще более сложная и в какой-то степени похожа на предыдущую, а именуется она заемной силой безличной природы. Тут давай сразу по делу. Гляди-ка, магия стихий, мир мертвых, понятненько, да? Тут уж если ты решишь черпать энергию таким путем, придется попыхтеть, так как поддерживать зарядку от всех этих дел уже само по себе дело непростое. Гораздо проще кровушки хлебнуть. Не так ли? А вот теперь мое любимое, о котором мы так и не говорили на уроке, посвященный оружию. Посохи, кольца, краткостволы. Да, старая шутка, я про волшебные палочки. Короче, смотри сюда. Тут все прям до смешного просто. Магическая энергия может быть заключена в некоем предмете, и благодаря взаимодействию или контакту с ним ты можешь становиться круче. Эдакий зачастую даже безлимитный магический пауэрбанк. Собственно, да, рекомендуется все тем же путешественникам, приключенцам, странникам. Но смотри, не потеряй. Далее же у нас штука прям капец непрактичная. Это магическая энергия определенных мест. То есть всякие там кладбища, привет некромантам, рощи друидов, древние руины и подобные места. Согласитесь, неудобно. Особенно в том случае, если ты в фэнтези-мире, в котором, как правило, тебя ведет дорога приключений. А на закусочку я оставил вам кое-что особенное, которое и не очень-то хотелось бы подробно обсуждать. Потому в этом, думаю, разберетесь сами. Итак, встречайте. Магическая энергия, черпаемая из веры. Ну да, согласитесь, тут все просто и понятно. Выпендриваться не буду, но все расскажу, что штука, ну такая себе. Ибо вера зачастую может ослабеть или пошатнуться при определенных обстоятельствах. Итак, господа, только что вы ознакомились с лекцией по основам магии фэнтези. Сфера применения этих знаний крайне широка. Но помните, что нарушение закона с применением магических сил зачастую карается танцами на костре, потому поаккуратнее с этим делом. И помните, что магия — это искусство, а искусство нельзя загонять в рамки. И еще магия — это обман. Так что не верьте тому, кто скажет вам, что разбирается в настоящей магии. Я ж сам маг, я-то знаю. И если не желаете ощутить на себе мое колдовство, то лучше по добру, по здорову бросайте лайк и комментарий. А если вам нравится мой проект и вы бы могли его поддержать, то жмите на кнопочку «Спонсировать» прямо под этим роликом или переходите по ссылке в описании на мою страницу в Бусти. Там много чего полезного и интересного. Я ж за этим прощаюсь. До скорых встреч в Фэнтези Таверне.